Всем привет! Продолжаем рубрику «Велоликбез». И сегодня я вам расскажу, что же делать, если у вас заскрипели ободные тормоза. Если у вас заскрипели дисковые тормоза, то нужна другая методика. О ней мы поговорим в одном из следующих роликов. Итак, для того, чтобы устранить скрип на ободных тормозах, вам потребуется растворитель и тряпочка. Смачивайте тряпку растворителем и начинаете протирать обода с двух сторон. Проходитесь несколько раз, пока тряпка не станет максимально чистой, после чего протираете колодки. Далее берете наждачную бумагу, достаточно крупная, и начинаете вот так вот зачищать обода с двух сторон. И после этого зачищаете колодки. Вот, если вы все сделали правильно, то скрип у вас должен уйти. Если у вас скрип не ушел, то значит вы что-то не так сделали, поскольку по личному опыту скажу, что после данной процедуры скрип уходит. Итак, всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на мой канал, смотрите мои старые ролики. Всем спасибо за просмотр, пока.